Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить рецепт приготовления очень вкусной и нежной запеканки, родом из детства. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. я смазываю сливочным маслом, чтобы был нежный сливочный вкус. И сейчас вот так сверху выкладываем, немножко прижимаем по форме. И то, что на кисточке осталось, масло чуть-чуть. У меня пергаментная бумага хорошая, силиконизированная. Ну, вот так, для верности. Чуть-чуть пройдусь. Все, форма готова. 600 грамм творога. У меня творог домашний. Творог тоже может отличаться. Вот так, чтобы он не сильно был влажный и не пастообразный. В принципе, мы его будем пробивать еще блендером погруженным. Вот такой очень вкусный творог получается в домашних условиях. Я вам оставлю ссылочку под видео в описании. Посмотрите, очень легко и просто готовится такой творог. Я уже больше в магазин не покупаю. Сюда же добавляю ванильный сахар. Один пакетик, это 10 грамм щепотку соли для баланса вкуса добавляю 3 столовые ложки с верхом сахара. Это количество сахара очень сбалансировано в этой запеканке. 3 столовые ложки манки. у меня манка такая желтенькая и запеканка будет желтенькая. Сейчас добавляем сметану. В сметану я добавляю хорошие 3 столовые ложки с горкой и изюм будет забирать влагу, и манка будет забирать влагу. У меня сметана 20% жирности. Я отделила яйца на 3 желтка и 3 белка. 3 белка будем взбивать позже. 3 желтка добавляю сюда к творогу. Яйца у меня большие. Если у вас яйца маленькие, то лучше 4. Можно добавить, если у вас есть лимонная цедра или апельсиновая. Я добавляю просто немножко лимона. И все хорошо пробиваем погружным блендером. Масса однородная, без комочков. Сейчас будем взбивать белки. У меня здесь три белка, напомню. Тем временем, пока взбиваем белки, у нас уже духовка разогревается, и я уже замочила изюм. Минут 10 он должен быть помягче в воде подержать нужно его. И сейчас взбиваем белки минутки 3-4. Посмотрите, какая у нас получилась устойчивая масса, красивая, пышная. Переворачиваем емкость, масса никуда не двигается. Вы, конечно, можете яйца не делить на белки и желтки, сразу все добавлять в творог и взбивать погруженным блендером, но именно отделение желтков и белков и вот так взбивать белки отдельно, запеканка получается нежнейшая. Сейчас все добавляем к творожной массе. Добавляем сюда изюм. Изюм обязательно нужно подсушить полотенцем бумажным. Все смешиваем. Масса уже такая красивая, ароматная и шумит очень нежная и сюда же потихоньку добавляем белок и все вмешиваем и все соединяем снизу вверх нашей массе еще большую воздушность придаем Манка великолепно впитывает излишнюю влагу из творога. И изюм с этой задачей великолепно справляется. И дает дополнительную сладость запеканки. Три столовые ложечки сверху сахара очень вкусно именно в этой запеканке. Больше не рекомендую добавлять. Меньше как-то запеканка тоже получается. Какой-то нейтральный вкус не очень такая. Вкусная получается. И так у нас масса вся. Посмотрите, какая красивая, перекладываем ее в форму. Все смешали хорошо. Выкладываем форму и распределяем, чтобы оно легло ровным слоем. Духовка должна быть очень хорошо раскалена. Наша запеканка сначала поднимется, будет стоять как купол, а потом осядет. Обычно запеканка себя так и ведет. Стряхиваем форму и распределяем равномерно. Итак, у нас все готово. Сейчас отправляем в духовку. Выпекаем при 180 градусах 35-45 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки. Сначала при 180 градусах 20 минут. Я на верхнем ярусе. А потом в середине еще минут 20. Включаем верх-низ отправляем в духовку. Посмотрите, какая у нас тут красота. Дадим остыть запеканки минут 20 и будем пробовать. Она остывала минут 20, она еще очень теплая. И мы сейчас ее переворачиваем сначала на одну тарелочку. Все видно и теперь на другую. Вот так. Сверху посыпаем сахарной пудрой. Запеканка получилась очень нежная, очень вкусная, в меру сладкая. Всем настоятельно рекомендую приготовить ее. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Ваша подписка, комментарии и лайки помогают продвижению канала. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь. И не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами. А говорю лишь, до новых встреч, друзья, на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.